Пяточку арки положили сегодня. Завтра будем арку ставить. Кружало, все стоит, по уровню выставлено. Пятка тоже по уровню. Вот тут пузырек. Вот смотри, видишь пузырек посередине. Все, здесь зуб, верх зуба. Все, зуб заканчивается. Сейчас вот эти вот все шовчики, все огнеупорным раствором глина, песок и огнеупорный цемент глиноземистый. Все это заполним тоже. Ну и все. Завтра арку, вон она лежит там. Ее не видно. Завтра будем арку ставить. Вот. Там все забутил. Вот. Кирпичами обычными. И сверху уже вывел огнеупорными. Это будет дно дымохода. Дно дымохода. Ну, дальше там по ходу будем смотреть, как его лучше сделать. Как чего забутить. Как наклон возможно сделать, чтобы дым не завихрялся вот здесь, а чтобы он, ну, как бы поднимался плавно вверх по задней стенке дымохода. В общем, будет видно по ходу.